Еще скажу. Есть определенные допуски колеса. Вот на любой шине, в принципе, на китайской даже, подпишется вот давление. Вот, например, эту шину можно качать от 2 бар до 4,5. Ну, в среднем, в среднем оно вот так и есть. Есть шины, которые можно качать до, до 1 там и так далее но нельзя делать так, чтобы эти значения были либо ниже, там меньше двух бар, да, либо выше четырех с половиной. Потому что получается потом, вот видите, вот эти вот полоски, это я уже не докачивал резину, резина, ну получается... Я об этом хотел сказать. Ну, это, это еще я такое, это бог с ним. Когда вы ездите на шине, очень спущенный, и, если это не без камерка, без камерки чем отличается, не жестче здесь сбор. И у них вот эта часть, которая э, встает в замок обода, она там сделана более правильно. То есть они в принципе сделаны для того, чтобы ездить на сверхнизком давлении. Ну, это больше для гонщиков надо. Так вот, когда вы ездите на недокачанной шине, это может закончиться очень печально. Потому что, входя в поворот на скорости, она может просто сняться в вас свободу. Когда шина очень перекачана, э, ну это в принципе некомфортно в плане езды. И второе, когда шина перекачана, она у вас начинает стираться чисто по центру, потому что она становится круглой. И так вроде смотришь, и шина хорошая, и фирма, и так далее, а центр лысый, боковые шипы есть. Почему так? Потому что вы ездили постоянно на перекачанной шине. И когда уже центр лысый, то ее использовать нельзя. Поэтому вот очень важно вот постоянно накачивать шину в пределах вот этих допусков. Когда шина накачана в пределах допуска, то есть вы когда едете, она слегка прогибается. И получается э, там с землей, с грунтом соприкасается э, большая часть шипов, в том числе боковые. Давайте мы вам чуть-чуть расскажем, что ну, спло, думаю, сам, самая распространенная поломка это пробой колеса. То есть я покажу, как это все разбирается и... Я думаю, что ну, чтобы все разбирались. Вот, ну, лопатки, лопатки дают возможность быстренько все это уже, сделать. Уже неправильно делают. Не, нормально. Да, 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 да. Нельзя снимать возле ниппеля. Вот напротив ниппеля сразу снимать, я забыл. Бывает такое, что у вас нет, нет лопаток. Можно я покажу еще, пока не снял? Даже может пригодиться ну, не советую ключи дома использовать, но желательно хотя бы с собой какой-то там ключик на 7 на 8 возить. берете просто один ключ, но это при условии, что у вас шина нормальная, а не, а не сделана там туда или такая жесткая. Берете один ключ просто, отжимаете и вот таким движением снимаете покрышку. Но это при условии, что у вас все-таки есть руки и, и они растут из нужного места, потому что можно так провести и снять с опыта Это все, ну, это опять же таки все в экстремальных условиях делается и желательно на аппарат. Ну, в идеале, когда есть лопатки, вот они пластиковые, то есть опыт не посрапают, лучше, когда их две. Но желательно, если я тоже добавлю, если вы ну, уже желательно с собой возить запаску, запаска это... Целая более, камера? Да, целая камера и она быстрее, то есть ее быстрее заменить, а уже пробитую уже в заклеить. Ну, идеально, вот. да. Походу да. еще есть одно дополнение, прежде чем вот когда вы снимаете да покрышку внешнюю, продавите ее со всей стороны в середину до конца. Почему? Потому что по умолчанию корт упирается в край, когда вы подтопите его в середину, у вас будет больше люфт для верхней части, чтобы потеть хорошо. Очень часто ошибку делают, вырывают. Да, а? и еще один совет. Перед тем, как э, бортировочными лопатками снимать покрышку, э, было бы неплохо, если камера была не полностью спущена, так, чтобы э, не Она зацепить... форму. Да, так, чтобы не зацепить не только покрышку лопаткой, но еще и камерой, и не пробить еще раз камеру лопаткой. А вот, ну, смотрите, вот у меня куча дырочек есть. Это и с похода в Кипре. Можно. Вот, ну, я у нас латок было очень мало, то мы клеили, то есть развязали одну латку. Половинцы. Да, половину латки развязали, ее немножко ножницами там, или ножиком делали ее кругу и вот как да. бы заклеили. То есть ничего сложного нет, вы клей берете, наносите клей, оно там 5 секунд сохнет и сверху латку. Вот. Проверяете, накачиваете, проверяйте, если есть еще возможность в воде. Ну вообще не полная инструкция. Да. Вообще э, имея набор латок с клее. Есть инструкция, то есть там написано сколько времени надо держать и там в первую очередь написано то, что найдя место прокола его нужно зачистить наждачником. Особенно если там идет стык, вот такие вот вещи, да. горбики, полосы, их надо чухать до, до ровной поверхности, до гладкости, да. потому что если вот так наклеить наверх, особенно в некоторых камерах вот такие вот вещи бывают. Если вы так сверху наклеите поставите. Ну там, там и наждачку, и еще Жать на спирт, либо бенз, ну, его в идеале обезжирить надо. В идеале. Ну, можно, в принципе, и так, если хороший клей, но лучше обезжирить. Самое главное, шлифануть. Вот у нас есть лапка там круглая, да, например, в диаметре, там, ну, ну, пусть 2 см, вы, ну, это уже... Вот, допустим, здесь у вас дырочка, да, вы ее обнаружили, накачали, проверили. Берете лапку, приложили, запомнили, где, где находятся края шлифуете это все место, можно чуть больше. Да. Потом мажете клеем. Ну, вообще тут спорные вопросы. Либо клей, либо латку с камерой мазать клеем. Я обычно мажу просто камеру, э, беру спичку, поджигаю, тушу, поджигаю, тушу. Клей получается горячим. И на горячей латке лучше приклеивается. Но самое важное, это потом ее хорошенько прижать. То есть вот, допустим, допустим, обнаружили дырку, шлифанули, Обизжери. Вот такой наборчик есть. Ну, типа это Сколько стоит? Да, вот наборчик. Балтень. снимает снимается защитный слой и клеит. Поэтому ее, в принципе, можно и не мазать. Да. Бесклеевые, Ну, то есть. Ну, это же для продвинутых. А да, есть нормально. кусочек наждачки. Есть инструкция по шаговому, все написано, расписано. Самое важное потом. Это хорошенько прижать. Mm -hmm. Вот у нас есть ласка, да? Yeah, да Дай ему латку. Дай Даю ласку. Мы ее уже типа, it's типа уже, уже заклеили. It's Самое it's главное это начать По давить пальцами. Никакие там тиски, ногами не прижимает там и так далее. Это все делается пальцем. Берете ласку от центра, начинаете, ну там уже намажен клей, и он горячий. Ну, можно, можно клеить на холодную, можно на горячий. Лично я клею на горячую, это быстрее клеить. Давить от центра. По центру вот такими движениями выгонять остатки клея и воздуха внаружу. Вот Мы вот так давим, и это все надо делать минуты-две хотя бы. И чем сильнее давим, тем лучше. Вот. Таким образом мы выгоняем лишний клей, лишний воздух. И потом смотрим. Ну, вот здесь э, большая часть латок они делаются вот с таким краешком оранжевым. Когда он начинает темнеть, это правильно. То есть это означает, что он начинает склеиваться с, с камерой. Вот. Есть сладкие хорошие фирмы польской Фердус. К ним же есть клей. Они синенькие такие Фердус да. вот. вообще идеальный вариант, но они стоят денег. И очень частая ошибка. Вроде сделал все правильно. Там шлифанул, обезжирил, на горячую заклеил, выгнал воздух с лишним клеем, накачал, поставил, спускает. А почему спускает? Потому что и время надо дать, хотя бы 5 минут. В идеале можно чуть-чуть накачать, чтобы она стала круглая чтобы она форму приняла но не сильно И пусть она вот так у вас там повисит полежит, ну или ну, вот так просто вешать ее если солнце идеально клей быстрее высохнет хотя бы дать минут 5-7 чтобы клей сходился потом вставляете накачивать ну тут в принципе все понятно когда э, вы наехали на какое-то стекло либо акацию локации ну, это можно не клеить в шинах вот когда стекло там реально ну, стекло там большое может быть, то шину желательно клеить изнутри. Но есть люди, которые сшивают, но я понимаю. Если шина уже слишком порезана, ее лучше не, ну, не пожалеть денег, выбросить и купить новую, потому что это опасно. Когда там она не сильно порезана, там в пределах сантиметра, ее можно заклеить и есть. Для того, чтобы заклеить шину, ее надо вывернуть наизнанку полностью, чтобы шипы смотрели внутрь опять же таки, шлифануть, но для шин есть ладки специальные. Эти мягкие, а те жесткие. И вообще желательно, чтобы шину клеили на наши Там это будет более, более правильно. можно, в принципе, заклеить самому. Но опять же таки. Если, если вы уже вдруг клеите сами, да, свою шину. про покрышку или про шину? Ну, шина, шина покрышка, то же. Тая на английском. Вот. Если вы уже клеите ее сами, опять же таки, надо шлифануть. Но когда вы будете шлифовать, там будут вылазить ниточки такие. Это не страшно. Вы аккуратно шлифанули ее, берете спичкой, обжигаете эти ниточки.